Вообще-то я художник-монументалист. Ты когда берешь стену размером 50 метров, Бурдж-Халиф, и его оформляешь, закатываешь в мозаику. В общем, что такое мозаика, господа? Видите, это склады смальты. Вот. Но это не просто так забежал и начал мозаику делать. Вот видите, например, смальта, она в таком блине. Ну да, самый красивый возьмем, самый красивый, самый кайфовый. О, ничего себе. То есть это стекло с пигментом красочным, да, под температурой. Он круглый, этот блин. Вот, и, друзья, это не так просто все, чтобы сделать мозаику. То есть сначала нужно подготовить материал.